Всем привет! Сегодня мы в гостях у нашего клиента, и сегодня же мы узнаем, как с помощью небольшой каминной печи 1010 мы не только обогреваем дом, но еще и готовим. Поехали! Добрый день, Эльмир. Приветствую, Андрей. Спасибо, что нас пригласили. Ну, долго собирались, слава богу, что случилось до зимы. Да, точно. Да. Расскажите немножко о своем доме. Парадоксально. До 2020 года я был категорический противник дачи, дома, за городом, принципиально. Мне казалось, что гораздо интереснее путешествовать, если есть такая возможность, увлекаться какими-то практиками. Но 2020 год внес свои коррективы, и давняя мечта, я помню, там, дом в деревне у прабабушки, там, еще что-то в свои малые годы. И вот эту мечту я осуществил. В 2020 году я получил землю. Я вам скидывал ролик, там была голая поляна. И сегодня очень даже я удивляюсь сам себе этим прошедшим годам, что стоит прекрасный дом, причем он построен по самым высококачественным технологическим решениям. То есть здесь финский паз, лиственниц очень много решений интересных, которые делают этот дом не только красивым, но и комфортным, теплым, энергоэффективным. Ну и очень большую роль сыграл правильный выбор печи Tuli Kiwi, и именно печи 1010, потому что я вот как только ее установили, получил этот восторг и удовольствие. В этом же удовольствии нахожусь по сю пору, потому что эта печь угловая, и я как-то удачно сумел поставить, что она является центром. Но вот то, что говорят, очаг – это сердце дома, она является центром дома. Ну, вот как-то так. Здорово. Эльмир, а почему именно деревянный дом? Почему не газобетон, не кирпич? Почему дерево? Мы же с рождения, я, наверное, как и вы, из Советского Союза, и я вырос в кирпичных, слава богу, хотя бы в кирпичных домах, и это стандарт. Сегодня я живу в Москве, опять же, в современном доме, который не такой экологичный, и хотелось получить максимум экологичности, потому что состояние комфорта внутреннего, оно сказывается в целом на том, как человек живет, проживает, какие у него появляются новые цели, задачи, устремления. Приведу пример, что даже за 7-8 часов в Москве я так трудно высыпаюсь. Здесь, особенно летом, я просыпаюсь вместе с солнцем, и уже с 4:30 на сон уходит всего 4-5 часов, и я полностью восстановившийся. То есть вот это ответ, почему деревянный дом. Эльмир, вот видим большие окна, обычно такой вид на фасадную часть находится, а мы вот с вами в глубине вашего участка. Почему именно вот так поступили? Несколько причин. Основная – это по направлению сторон света. Это крайне важно. Нас этому не учили, но вот моя жизнь или мой жизненный путь мне показал, что это важно, на это нужно обращать внимание. Вот мы с вами сидим, и это крылечко, это замечательная веранда с прозрачным потолком, она смотрит на юг, и здесь максимально много солнца и света, даже в пасмурный день. Потому что смотрит на юг, юго-запад. Фасадная сторона, она же не для человека, потому что человек на фасаде что может сделать? Вот здесь я могу, выхожу, у меня зона барбекю, у меня поляна с земляникой лесной, которую я старательно пытаюсь, разрастить и организовать настоящий лесной луг. И именно поэтому эта зона, она для меня, для семьи, для души, а фасадная сторона, она для других. А мы должны научиться жить для себя, потому что тогда мы можем максимально много дать и для других. Видите, мудрые решения у нас. Такой вопрос, почему выбрали именно Tuli Kiwi? Там же достаточно много вариантов. А Tuli Kiwi я узнал случайно, даже в наш современный век и так далее. Мне казалось, это очень дорого, и еще что-то. У многих соседей, практически у всех печи или камины чугунные, французские, всевозможные. И мне доводилось до того, как я принял свое решение, бывать у них в гостях, я обратил внимание, что, скажем, чугунная, она в момент работы дает прям немножко иногда даже нестерпимое тепло. Через час-полтора она уже холодная. Когда я увидел демонстрацию в вашем салоне на Красном Октябре, я как-то сразу
поехал к вам смотреть, выбирать. Демонстрация очень мощно меня прям сподвигла. Второе, у меня инженерный подход, потому что я из СССР. И я посмотрел, мало того, что я как бы в инженерном подходе всю жизнь живу, но еще я горняк. И Туликиви, огненный камень, которому более 3 миллиардов лет, это меня просто впечатлило, потому что мы с вами, наш жизненный путь, это буквально песчинка временная, а камень миллиарды лет. И сопричастность, пока мы живы в этом бренном теле, с этим камнем, она дорого стоит. И, соответственно, модель 1010, она мне понравилась тем, что она условно угловая, и она работает на весь дом. То есть с 3 сторон нахождения в гостиной видно огонь. И это очень здорово. И очень грамотные технические буклеты. И мое любопытство техническое было удовлетворено по полной программе. Причем первоначально я выбирал классическую модель, но далее по расчетам и вот именно по эмоциональной больше составляющей именно модель 1010. И я очень доволен, что вы мне помогли принять это решение, и оно у меня было принято. То есть основной, получается, параметр, наверное, цена-качество, да? Вот соотношение. Соотношение да? Цена-качество вот именно для этой модели, для дома с такими размерами, стеновыми материалами просто уникально, потому что, я зимой топлю, да, и реально, сделав 2 топки, причем первая, килограммов там на 6-7 дров, вторую буквально 3-4 добавляю, уже перевожу в режим максимально высокого коэффициента передачи тепловой энергии именно на камни. Топка происходит от 2,5 до 3,5-4 часов. И у меня утром стенки, соответственно, после прогорания все это прикрывается. И у меня стенки утром, зимой, они не просто теплые, они комфортно теплые. И они продолжают работать. То есть сутки тепло держится вообще без вопросов. Но дальше желательно подтапливать. Понял. У нас такой мужской прагматичный подход. Правильно? А как? Я просто имею опыт, как спать на снегу, как развести огонь на снегу. И без знания этого, как в этой жизни? Точно. Без знания мы не сто, да. Дом кажется очень большим. Сколько метров дом? Он на самом деле компактный, большой он по внутренним архитектурно-планировочным решениям. И потолки 5 метров, причем здесь очень качественные стеновые материалы, полы супер утепленные и качественно сделано утепление потолочного перекрытия. То есть потолочное перекрытие, оно же и является крышей. И, соответственно, про площадь дома, вот это визуально-эмоционально, он кажется больше, но на самом деле вот чисто сам дом, он порядка 130 квадратов, потому что есть еще антресолька. А на дачном участке или в загородной жизни на земле там же не только дом работает. Вот этот напротив нас это 6х6 банный комплекс, но он опять-таки двойного назначения. Это гостевой дом полноценный с возможностью размещения на ночь 6, а если плотненько, то и 12 человек. То есть 130 метров вы в трендах сегодняшних домостроения. Да, это правда. Это правда. На самом деле инженерный подход, он и здесь меня не мог покинуть. И я сделал подачу воздуха с улицы. Вчера я топил, процесс розжига был другой. Очень сильно влияет вот эти вот перепады атмосферные. Вот мы и дома. Ильмир, вижу очень много родной морской тематики. С чем связано? Я как уральский перец после 50 лет подсел на яхты. Для меня это было удивительно. Но для моего, видимо, организма и мировоззренческого настроя, наверное, это было естественно, потому что я давным-давно обожаю морскую кухню, сифуд, рыбный, там все прочие вещи. Из больших достижений палтус в Северном море 9,5 килограммов, 2 ведра скумбрии во фьордах Норвегии, там еще что-то. Но в реках ловить не умею.
мне как-то неинтересно. А обычно в наших каминах в верхней части духовка, кто любит готовить, да? И очень редко сталкиваюсь, когда вот готовят непосредственно вот в этой части. Как вы так вот придумали? Это не я придумал, это жизнь придумала. То есть, когда замерзаешь где-нибудь в тайге и кушать очень хочется, то готовишь даже на снегу. Поэтому для меня не было никаких сомнений, что в таком замечательном камине внутри я всегда приготовлю все, что угодно, включая там томленную кашу или те же шашлычки или еще что-то. Просто надо немножко аккуратнее и с осторожностью, потому что есть свои какие-то нюансы. И я пошел по пути качества и эффективность денежных вложений, чтобы не переплачивать. Цена-качество, то, что мы с вами как раз говорили. Да. Интересно, что мы вот приехали, обычно мы вот убираем, моем от камешек, а у вас прям в первозданном виде, то есть прям все чисто. Как вы вот ухаживаете? На самом деле сухой такой тканью снаружи сам камень. Тут важно, чтобы он не набирал статику, но у этого камня, которому 300 миллиардов лет, 300 миллиардов лет, это просто представить невозможно, это как звезды. Он статику на себя не набирает. Этому способствует еще пробковый пол, который также является антистатиком, и они вместе, видимо, работают. Но я тоже заметил этот эффект, и так, это меня порадовало как хозяина. А по поводу стекла, ваш замечательный монтажник, передам ему привет, он меня научил, что чистить стеклышко элементарно нужно такой же тканью с оставшейся золой на следующий день, и никаких проблем. Это действительно так. Не нужна никакая химия, все. У вас уже здесь что-то загрязняется, предположим, просто обычная тряпка, мыло, все очень хорошо убирается. Да. Снаружи, чтобы загрязнить, я не знаю, это надо в сапогах по уши в грязи после этого квадроцикла прийти, но я так не прихожу домой. Там, может быть, собачка осенью приехать, и это тряхнуться тоже может быть вариант. Если собачка, они любят вот здесь сесть и вкушать блаженство в этом косвенном тепле. Да. У меня у самого коврик, который подо мной, я могу летом просто на пробковый пол лечь. Это такой элемент релакса, такого шикарного. И зимой там шкуру под себя подстелить, то же самое. И удивительное на самом деле. Это природный компонент, который был у пещерного человека и был там у самых древних, может быть, людей. Кстати, сколько час, наверное, с хвостиком прошел, потрогайте. Он уже горячий. Да, то есть хорош. Конкретно температура порядка 50 градусов на день. Очень приятно. И причем у нас была цель не протопить камин именно в режим тепла, а подготовить площадку для того, чтобы мы вкусили эти шашлычки. Да, и собачки не зря сюда укладываются, да, их не обманешь, ни детей, ни животных не обманешь. И используете ли именно каминную печь как печь, то есть высокие потолки, да, у нас здесь большое помещение, хватает ли тепла? На самом деле камин реально уникальный, потому что, скажем, летом, когда бывает несколько дней подряд дожди, еще что-то, дом качественно имеет качественный воздухообмен, и иногда возникает ощущение, что вроде как чуть сыровато. В этом случае, протопив буквально 3 килограммами дров камин, дом наполняется этим теплом и нормализуется этот температурно-влажностный весь фон, и становится крайне комфортно. Это про лето. А зимой, если с вечера протопить как положено, так сказать, по вашим инструкциям, 3, максимум 4 часа, максимум 2 охапками дров, это каждая по 5-6 килограммов, хватает практически до следующего вечера. Но если это сделать единственным источником тепла, конечно, надо будет подтапливать каждые 12 часов. Но здесь в доме обустроены также высокотехнологичные корейские теплые полы. И, в принципе, комфортно. Комфортно. А нам часто на выставках, например, задают вопрос, люди побаиваются в деревянном доме ставить камин, каминную печь. Вот такие были опасения? Абсолютно нет, потому что просто-напросто надо четко понимать, что этот камин не является источником опасности с точки зрения пожарной безопасности. А источником опасности всегда являются дымоходы. У соседа недавно, в начале лета, сгорела баня. Он 5 лет не чистил дымоход. Вот ответ.
А здесь дымоход Шидель, который легко поддается чистке, но если правильно топить, когда будем завершать, в принципе, словами скажу. Я заканчиваю топить камин всегда осиновыми дровами, 2-3 полежка. Осина выжигает накопившуюся какую-то золу и является таким профилактическим средством. Все. Угу. Здорово. Вау, наши шашлычки уже готовы. Очень вкусно пахнет. Чуть больше имело смысл вниз положить овощей, но ничего страшного. Эмир, у нас вот в офисе над духовкой температурный датчик, мы на него ориентируемся, все очень легко, мы привыкли. А вот тут датчиков нету, вы вот готовите разные блюда, вот сейчас овощи. Как вы приспособились? Какие умения у вас? Главное умение – здравый смысл. Все, что на дровах и в закрытом, как вот печь, пространстве, температура просто по определению 250-350 градусов. То есть у меня был такой опыт, когда, ради интереса, я готовил пиццу в деревянной печи там, в Италии, а еще круче на Сицилии, да, это же целое искусство. То есть там буквально они должны там подержать. У них нет никаких датчиков. Они держат буквально там 45-55 секунд, в зависимости от вида пиццы и там толщины теста и так далее. И точно так же здесь, понимая, что температура 250 и выше, заранее готовятся полуфабрикаты, и они ставятся в таком режиме и такой толщины и полуфабрикатного состояния, чтобы глазами можно было увидеть, готово или нет. Вот в данном случае мы с вами поставили некоторое время назад тыкву, она через минуту будет готова. Вот я уже просто смотрю, то есть она так вот стала чуть покрываться такой румянцем, овощным румянцем, так скажем. Кстати, вот мы говорили про деревянный дом, вот тоже спрашивают, часто вопрос интересный. У нас новые линейки, вообще можно от дерева, от клееного бруса 2 сантиметра ставить. То есть вот незащищенный клееный брус, и вот мы действительно так ставим, не лопается, ничего не происходит. И что действительно важно, вот здесь мы находимся, и нам прям здорово дышать. Да, вот я приезжаю когда в деревянный дом, я вот реально что чувствую. И наша каминная печь не выжигает воздух, кислород, да, и не нарушает вот этот баланс. Абсолютно. Влажности. Это вот очень важно. Обратная связь. Вот у меня были некие опасения, но вы мне технически обоснованно сняли, и по факту, вот там у меня сколько сзади к стене деревянной, никаких там специальных плит или чего-то нет. Пространство 15 сантиметров, и все очень четко. При максимальной протопке зимой, там, самой долгой и так далее, температура камня даже вот на поверхности, в пределах, то есть рука терпит там несколько секунд, то есть 60-65 градусов, не более. Да. И это оптимум, когда этот теплоаккумулятор работает сутки смело. Здорово, на самом деле сделан, конечно, камин. Я внимательно смотрел, когда мастер собирал его. Очень высокотехнологично, плюс мы с вами об этом не сказали, внутри современные технологии шамотного камня применены, и это играет большую роль. Они между собой имеют вот эту систему подачи, вентиляции и так далее. Это, конечно, работает просто на ура. Вторичный дождик очень хорош для эффективности именно. Про вторичный дождик могу сказать, что остается только зола. Угли никогда не остаются. Только зола, то есть прожигается, выжигается на ура. Настало время вытаскивать. Точно. Вот сейчас могу сказать... Датчик не обманул? Да, сейчас могу сказать, что рукой проверяю, и температура, я специально ставил овощи в завершающую фазу горения и углей, уже в пределах 100 градусов. То есть это режим деревенской печи, там линия. Все. Вот у нас же было полное пламя, все. И вот сейчас можем посмотреть, что буквально остаточные угли, которые через полчаса также превратятся полностью в золу. Это вот тот самый ответ на вопрос, насколько эффективно идет здесь режим горения. Вкуснятина. И обратите внимание, стекло. Вообще без проблем. Да. Это, кстати, частый вопрос. Чистое ли стекло? То есть вот это здорово, то, что не нужно тратить время на то, чтобы его постоянно оттирать. Да, это важно, потому что это же эмоциональная составляющая. И если бы стекло... иногда бывает, если там не увидел и
бросил какой-то вот прям влажная полежка. То есть тут, да, что-то может быть, но очищается крайне легко. Ну что, я думаю, что надо уже приступить Так, да? Надо проверять. приступить уже к дегустации. Дегустации, да. Да. Уже хочется попробовать. У меня уже слюни побежали, я не знаю, как у вас. Ну что, Андрей, Самая приятная часть. Да? предлагаю, так сказать, не теоретически, а практически оценить, как же это чудо, этот чудо-камин готовит. Да, чудо методами вашими. Мы в семье обожаем такие блюда из тыквы. И вот я первое, что вам к шашлычкам предлагаю, это Здорово. заценить. Первый раз пробую. Серьезно? Да, тыкву из печки. Ну, я думаю, что влюбитесь, и это станет вашим классическим блюдом дома. Вкусно. Мясца немножко попробуем с вами, да? Да, я тоже хотел предложить. Ну, с вашего позволения, я прям руками. Да. Ну, наверное, прощаться нам уже с вами, да? Да. То есть до скорых встреч. Всем до свидания. Ну что, Андрей мастер своего дела. Я думаю, он и вас не подведет. Да? Обращайтесь.